Im ne хочется достигать новые вершины, не хочется покорять новые цели, не хочется достигать новые победы. И, наверное, меня поймут мужчины, которые, особенно мужчины, которые занимались спортом, или мужчины, которые постоянно достигали какие-то вершины. Вот ты одержим этим. И это с одной стороны. Но с другой стороны, это совпало с 40-летием. А 40-летие, это, вы знаете, вы, наверное, слышали, кризис среднего возраста. То есть, что это значит? Это время, когда мужчины все, но у женщины это бывает, как это называется, женский климакс, да? Но у мужчины не называется климакс, это называется кризис среднего возраста. Что это значит? Кризис среднего возраста, это когда мужчина уже недоволен все, ради чего он жил и для чего он жил. Он уже это уже его не удовлетворяет. Все, чего он достигал до того, уже его не радует. И он хочет резко поменяться, он ищет новые переживания. Ему нужно новый прилив силы, новый поток энергии, новая кровь. Ему нужно свежее что-то, а то он будет только существовать. И поэтому они что делают в это время? Они разводятся с женами старыми, заводят себя 20-летку какую-то, или молодые женщины, или начинают просто гулять, потому что им нужны поток, новые силы, новые энергии, они начинают новый бизнес, у них все рушится, они начинают, потому что вот такие процессы происходят. Как раз в это время я начал оставлять Украину больше и начал служение в Америке. Потому что я почувствовал, что Бог мне показал, что Америка идет вниз. И нужно сейчас спасать Америку. Если я почувствовал, я вам свидетельствую, я почувствовал внутри, что у меня есть то, что надо, чтобы спасать Америку. Я знал стратегию, Бог мне уже учил, я уже прошел эту школу. Я могу платить цену, которую нужно, чтобы вытащить Америку, чтобы не допустить этого. Но когда я уже пытался работать в Америку, 2 года ездил, и видел, и работал с лидерами движения Америки, именно самыми старшими, я понял, что я готов себе ложить на жертву, я готов сделать все, чтобы спасать эту страну, но успешные эти большие служители, им не до этого. Они живут совсем другими вещами. Они живут тем, что у нас большая церковь. Они живут тем, что у нас большой бюджет. Они настолько довольны, что мы строим новое какое-то здание, покупаем новые земли, выступаем по телевизору, проповедуем, зажигаем людей, люди хлопают, становимся популярными. Они настолько теми живут, не царствами, не царскими мечтами. Я говорю, Боже мой, и ради этого я себя буду убивать? На них вообще ничего не стоит тратить. Простой народ, да, жаждет. Простой народ нуждается. Но эти служители, которые уже достигли, они уже приехали, все. Павел говорит, что золото и серебро у меня нет, но то, что у меня есть, тут в Америке уже есть и золото, и серебро, теперь уже ничего нет. Он говорит, во имя Иисуса Христа стань. Тогда не было ни золота, ни серебра, но Иисус был. Тут уже есть золото, уже есть серебро, только Иисуса уже нет. Иисуса меньше стал. Поэтому я понял, что зачем мне себя убивать? Давай я себя верну себе в Украину. Хоть мне нет мотивации, хотя бы буду наблюдать, как хорошо, хотя бы работаю все, то, что я построил. И буду поднимать их дальше, и дальше, и дальше. И я понял, что до того, как я уеду с Украины, а к этому времени Бог мне дал откровение о финансах, что если я уеду с этой страны, не научив эту церковь финансовой грамоты, и не дать им ключ, инструмент и понимание деньги, и настоящий способ зарабатывания деньги, эту церковь можно будет уничтожить в любое время.
во-первых. И во-вторых, эта церковь никогда не достигнет то, что Бог перед ней ставит. Третье, эта церковь будет церковь попрошайнейшей всю жизнь. Дайте, и дано будет вам, дайте нам. Я говорю, нет. Я должен поднять и эту несправедливость восстановить в церкви, чтобы люди могли знать, как покорить деньги. И во славу Божию. Но, что я понял? Я понял, что это испытание, как я вам сказал, полезно и нужно для меня и для церкви. И не всегда кризис, испытание, трудности плохо. В этот раз я вам открываю то, что я переживаю. Что этот кризис для меня нужен был. Потому что этот кризис мне вернул стимул. Этот кризис мне вернула стимул, страсть, мотивацию. И потому что, допустим, когда я начал ездить, я в течение 2 лет так наездил. Представьте себе, я иногда ездил по 200 часов в месяц. Летел в воздухе. 100 часов, 150, 80. Я убивал себя. У меня тело вот так. Я даже думал, как я еще двигаюсь вообще? Как я еще существую? Потому что лететь в Америку 1 раз, даже в месяц. Даже в год 1 раз лететь. И тук летал, знает. А я летал так месяц. А потом внутри Америки каждый день вот так. Она меня чуть не убила. И из-за этого, я вам и говорю, из-за того, что я так уставал, когда я приезжал сюда, мне нужно было всегда 2 недели, чтобы отойти. А потом я еще поехал до этой 2 недели. И получилось, что я потерял ритм, как кушать, потому что там я кушал ночью, здесь днем, потом здесь ночью, потом днем. А я всегда был жестко человек дисциплины, да? Всегда все должно быть. Тут все это сбилось, потому что я не могу против тело мое говорит, это днем, я не могу спать ночью. Я 2 года ложусь спать только 3 часа утра. В это время, обычно я к этому времени должен уже готовиться встать утром молиться или ночью молиться. Короче, утром, с 9 часов утра я только очень спать. Потому что все сбилось в моем организме. Был очень большой кризис такой. И из-за этого, конечно же, я не мог держать порядок некоторые вещи, которые я всегда делал все эти годы. Допустим, я делал, из-за того, что мне надо оставаться дома и отдохнуть, я постился, обычно, когда я постился раньше, я всегда уходил в семьи, служить, церковь, дома, и я закрывался где-то, да? Потому что я уединялся. Вы помните, вы, наверное, слышали. А тут я просто дома уже, потому что мне нельзя было уединяться. У меня совесть не позволила, что меня не видит, дети не видят, жена не видит, дети не видят. Я только что приехал, и я уезжал в следующей неделе, и на этой неделе меня не будет, я буду уединены. Я понял, что не, надо, давайте я буду дома. То я не могу уже все делать, как хотелось бы делать. И, чтобы баланс, чтобы тоже не терять семью, попытка сам. То есть все сбилось у меня. Почему я говорю, что кризис, трудности, проблемы, как здесь написано, и сядет переправлять и очищать серебро, и очистить сынов Леви. Это служители, левиты. Это он меня настолько любит, нас настолько любит. Это по поводу меня, я говорю, потом я скажу по поводу церкви. Он нас настолько любит, что он сядет, он остановит, сядет, чтобы переправлять нас. Ради чего? 6 стих. Чтобы вы, сыны Иакова, не уничтожились. Если бы я вот так продолжал бы, я бы уничтожился. Потому что я не мог поддержать мой ритм, мой тонус. Я не мог поддержать. А тонус мой всегда был каждый месяц, неделю, только с Богом. Каждый день я иногда вставал
déjà t'as quoi graphics, t'as eu 2 ça non, mon lose de petit outra, après, de la cage de